Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали у Росії. Гранична точка напруги, пише телеграм-канал Генерал СВР. Кремлівська верхівка розуміє, війна з Україною виграна бути не може. І якщо її не завершити, вона завершить саму Росію. Тому у грі лишилось два варіанти: перший Путін добровільно або під тиском припиняє війну. Другий його арештовують або усувають свої шинова влада швидко заморожує конфлікт. І обидва варіанти контролюються спільними зусиллями Пекіна і Вашингтона, які не допустять ядерної катастрофи чи розвалу РФ. Але прагнуть стабільності. Найбільш імовірний сценарій арешт Путіна. Словики, наближені до Патрушева вже готують правовий сценарій із залученням закону про державну зраду. Військова прокуратура готує доповідь про неналежне використання стратегічних резервів. Оточення Путіна обмежене, а сам він у санітарній ізоляції під приводом безпеки. Це м'який переворот, який дозволить заходу не говорити про зміну режиму, але отримати фактичний ефект його усунення. Ризик громадянської війни реальний, якщо частина армії лишиться лояльною Путіну. Може почати. Ця короткочасна фаза збройного протистояння між підрозділами регіони, особливо північний Кавказ і частина Сибіру, можуть спробувати автономізуватись. Бунти серед патріотичного крила, ПВК та націоналістичних угруповань можуть призвести до терористичної активності в той же час. ось що пише про ситуацію в цілому, політолог Піонтковський Що доволі цікавий случай. Пройшов Трамп в своїй соцсеті, в которой он пишет доволі часто. Е -е, називається «Truth Social». Е -е, написал пост с угрозами Путину. Ну, это просто... То, что он пишет в своей соцсети, в этом ничего такого удивительного нет, он там пишет постоянно. Да, он там всегда виноват Байден, Зеленский иногда виноват, Путин всегда хороший, да. Но тут уже второй или третий пост подряд, с, ну, на этот раз просто с явными угрозами Путину. Да, и, значит, ну, я вам сейчас прочитаю перевод, вы поймете, что да, да. Итак, Цитата. То, чего Владимир Путин не понимает, так это того, что если бы не я, с Россией уже случилось бы много по-настоящему плохих вещей. И я имею в виду, большими буквами, по-настоящему плохих. Он играет с огнем. Конец цитаты. Вот такой вот пост. Но это, как знаете, звучит как последнее китайское предупреждение. Хотя, хотя мы все знаем Трампа. В том-то и дело, что своим за заигрыванием с Путиным, своей беззубой политикой в отношении Путина, вообще своим таким вот поведением, которое Путин расценивает как слабость. Опять Трамп, Трамп категорически не понимает, как нужно себя вести как нужно себя вести со шпаной. А Путин это шпана, обычная дворовая, конченная, необразованная не шпана. Вот Трамп не понимает, как себя с ними вести. Вот. И Он показал такую слабость, что теперь его угрозы, не подкрепленные какими-то конкретными действиями, они звучат как пшик. Теперь Трамп сам себя загоняет в такую неприятную ловушку. Что? Вот он уже написал два поста, по-моему, о том, что все будет плохо. Ну-ка, понятное дело, что он имеет в виду. Он имеет в виду вот эти вот довольно-таки крутые санкции со стороны американских сенаторов, которые могут быть, могут быть вот так вот по щелчку пальцев введены. Но если Путин продолжит упорствовать, Трамп будет вынужден что-то делать. А чего он делать не хочет? И получается, что если он не введет санкции вот этих вот, то он тогда вообще будет уже смехотворно смотреться, а в него вообще все ноги будут ветерать, все будут не просто смеяться вместе с ним, будут смеяться над Америкой. Раньше нужно было это делать. А теперь это все звучит уже как ну, какой-то, я не знаю, дешевый цирк, что ли? Если бы у Трампа сразу была политика, кстати, без угроз, без ничего, просто жесткое давление на Путина тогда, ну да, это все бы как бы нарастало, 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 подошло бы к моменту, понятнее, понятное, дело, что Путин быковал бы в любом случае, вот, когда все равно придется ввалить ему санкции по самой некуда, тогда у Путина возникает просветление ума, и он начинает действовать уже более-менее рационально. А в данной ситуации Трамп просто слил все, что можно до начала переговоров еще, то есть вообще все слил все, что только можно было. Путин завысил свои оценки и свои планки до беспредела. А теперь Трамп говорит, что если бы не я, значит, тебя бы тут уже на ноль помножили и вообще. Путин на него смотрит, как на, ну, как на дурака, да? Вот. То есть сначала он сливал Украину, теперь он, значит, пытается что-то Путину выдвинуть, а Путин уже его не воспринимает как серьезного оппонента, да? Он на него уже смотрит, как на человека, которого он уже поимел, как только хотел. Вот и все. Поэтому Трампу сейчас, чтобы не быть голословным, придется где-то очень сильно щемнуть Россию, иначе просто не иначе Путин просто этого не поймет. Он будет над ним смеяться, считать его просто глупым рыжим дедушкой, который балаболка, балаболит, собственно говоря, и все. И, ну, посмотрим, чем это все закончится, но к чему жмет Трамп? Трамп жмет, хочет, чтобы Путин вступил, во-первых, обил 30-дневное перемирие, вот, и выдвинул свои реалистичные условия для постоянного мирного урегулирования. Я себе представляю, что они там понаписывают сейчас вот в этом меморандуме, который все ждут с, с таким нетерпением. Украина, окей, okay, принимает условия, вот. А, с, то есть амер, американские условия Украина более-менее принимает там особых. Ну посмотрим, если настолько они будут нажимать на нас в том плане, чтобы мы признали Крым российским, это сразу нет, никогда. Але все це як парадоксально вигідно для України. Чому це працює на Київ? у разі громадянської війни? РФ виведе війська з України, бо не зможе тримати два фронти. Будь-яка дестабілізація РФ зростання дипломатичної ваги України в Європі. Світ остаточно перестане сприймати Росію як стабільного гравця і вимагатиме її роззброєння. Крим і Донбас будуть повернені не через наступ, а через розвал тилу окупанта. Патрошев не союзник, але ключ до паузи Микола Патрушев. виступає як тимчасовий стабілізатор, що зможе віддати наказ на відведення військ. Має канали з Китаєм, Ізраїлем США, які гарантують легітимність його влади на перехідний період, не стане другому Україна, але він не продовжить війну, бо знає, що це означає власний кінець. Це ворог, який може зупинити кровопролиття, аби зберегти контроль. Або тиша, або крах Росії зсередини. світ чекає, але не вічно. Якщо Путін не піде сам, його змусять піти. А Україна виграє незалежно від того, чи його усунуть, чи він тікатиме. Чи країна впаде в хаос, бо правда і час на нашому боці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання. Окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі підписуйтесь на канал, переможемо разом.